Видишь, вот пеньки у нас. Дрова, видимо, сосны срубал кто-то. Может быть, конечно, это плановая вырубка санитарная. Но в этом случае лесники работают. Знают, что где выпилить. Почему же мусор не убирается? Вот там еще пенек. И еще пенек. Это лишнее оказалось. Не стали забирать. Здесь вот асфальта маленько вывалили. Подровняли дорогу. Молодцы. Временем шиповник растет.